Жили-были старик со старухой. Ладно жили, дружно. Одна беда – детей у них не было. Загрустит, бывала старуха, вздохнет тяжко, а дед ее утешает. Не горюй, будут нам еще радости. Вот пришла зима снежная, сугробов намела до пояса, ребятня на улице веселье развела, снежки лепят, хохочут, смотрят старики, дивятся. Говорит тогда дед: давай дочку из снега вылепим. Так и сделали. Слепили себе Снегурку славную. Милая вышла девочка, глазки синие, губки алые, смотрит на поле снежное. Хорошо-то как, говорит весело. Тут дворовой пес возьми, да и ответь: гав, а летом у нас вообще здорово. Лето? А что это? Притихла тогда Снегурка, будто что-то плохое вспомнила. Зажили они счастливо. Старики от Снегурки глаз не могли оторвать. Такая она была ладная, такая добрая, а какая храбрая. Другие от стужи по домам прячутся, а этой любой мороз не страшен. Вы, маменька, папенька, дома греетесь? Я сама за водицей схожу. Говорят меж собой соседи: повезло старикам. Такая дочка растет, и смышленна, и умна, и работа у нее в руках спорится. А поет как, слышали? Эх, каждому бы таких деточек. Вся деревня Снегурку хвалила и холила. Между тем кончилась зима, теплые деньки людей радуют, а Снегурка сама не своя. Что с тобой, дочка милая, аль болит чего? Старик стал спрашивать. Не волнуйтесь, папенька, все в порядке. Вот и весь ответ. Дальше больше. Вошло в свои права солнце жаркое, теребит народ, зовет на улицу, снег с полей сходит, травке путь дает, а печаль Снегурки весь день ото дня сильней. Уж не ходит девица во двор, дома прячется. Раз нависла над селом туча грозная, крупный град пошел, ветер поднялся. Выбежала Снегурка из дому и давай плясать. Не поймут соседи, что это с ней. Ума лишилась девочка, иди домой, простуду схватишь, все лето пролежишь в постели. А Снегурка их и не слушает, рада граду, как другу милому, с ветром песнь поет, тучи ручкой машет. «Лети к нам!» – кричат силы холода, каждому средь своих жить положено. «Я и рада бы», – говорит девица, – «да нельзя оставить папеньку с маменькой». А старики тем временем сна не ведают. «Отчего грустит наша доченька?» – говорит старуха. «Погуляй, милая, отдохни на воздухе». «Что вы, матушка, я лучше с вами посижу». «Нет, иди, поиграй, нам ведь главное, чтобы у тебя на сердце было радостно». Прибежали девчонки сельские. «Идем, Снегурка, в лес, идем, подружка добрая, нечего тужить. Увидишь, с нами весело, мы венки сплетем, песню заведем, все печали вмиг забудешь». И подруги просят, и матушка. Пошла Снегурка, куда деваться-то? Ушли девицы на поляну дальнюю. Красота! Цветы яркие, трава нежная, веселит лес весенний. Заманивает, смех девичий вокруг раздается. Лишь Снегурка молчит и в тени прячется. «Знаем, как от тебя от тоски спасти», — решили девочки. Была у селян в те времена забава славная.
лечили ею любую тоску, грусть. Как в лес идут, соберут много хворосту, заведут песню дружную, разожгут костер посильней и давай через него прыгать. Кто выше других прыгнет, тот и победил. Горит костер, жарит пламенем, искры в небо летят, вертятся, и девчонки все, будто искорки, глазки светятся, щечки горят. По много раз подружки уж прыгнули, а Снегурка все в стороне стоит. «Ну же, не робей!» – кличут девочки. «Покажи себя, ты ведь храбрая!» Так тому и быть. Отошла Снегурка на шаг, присела, прыгнула, и как взлетит. «Ничего себе!» – подруги ахают. «Ты среди нас теперь прыгунья лучшая!» А Снегурка все летит, не пугается, и чем выше она, тем ей радостней. Уж совсем из виду скрылась Снегурочка. «Эй, вернись!» – зовут подружки. «Пора домой!» Тишина. Лишь только каждому кажется, будто тучка одна живой сделалась. Кричит с неба синего: «Не скучайте по мне! Всего хорошего! Тут мой дом!» Мама куда-то ушла из дому, и мы остались одни. И нам стало скучно. Мы перевернули стол, натянули на ножки стола одеяло. И получилась палатка, словно мы в Антарктиде, там, где сейчас наш папа. Мы с Витькой влезли в палатку. Мы были очень довольны, что вот мы с Витькой сидим в палатке, хотя и не в Антарктиде, но как будто бы в Антарктиде. И вокруг нас льды и ветер. Но нам надоело сидеть в палатке. Витька сказал: «Зимовщики не сидят так все время в палатке, они, наверное, что-нибудь делают». «Наверняка», — сказал я, — «они ловят китов, тюленей и что-нибудь еще делают. Конечно, они не сидят так все время». Вот вдруг я увидел нашу кошку. Я закричал: «Вот тюлень!» «Ура!» — крикнул Витька. «Хватай его!» Он тоже увидел кошку. Кошка шла нам навстречу, потом остановилась. Внимательно посмотрела на нас и побежала обратно. Ей не хотелось быть тюленем, она хотела быть кошкой. Я это сразу понял. Но что мы могли поделать? Мы ничего не могли поделать. Надо же нам ловить кого-то. Я побежал, споткнулся, упал, поднялся, но кошки уже не было нигде. «Она здесь!» – орал Витька. «Беги сюда!» Из-под кровати торчали Витькины ноги. Я полез под кровать. Там было темно и пыльно, но кошки там не было. «Я вылезаю», — сказал я. «Здесь кошки нет». «Здесь она», — доказывал Витька. «Я видел, она побежала сюда». Я вылез весь пыльный и стал чихать. Витька все под кроватью возился. «Она там», — твердил Витька. «Ну и пусть», — сказал я. «Я туда не полезу. Я целый час там сидел. С меня хватит». «Подумаешь», — сказал Витька. «А я больше тебя здесь лазаю». Наконец Витька тоже вылез. «Вот она!» — крикнул я. Кошка сидела на кровати. Я чуть было ее не схватил за хвост, но Витька толкнул меня. «Кошка, прыг и на шкаф. Попробуй ее достать со шкафа». «Какой же это тюлень?» — сказал я. «Тюлень разве может сидеть на шкафу?» «Пусть это будет пингвин», — сказал Витька, как будто бы он сидит на льдине. «Давай будем свистеть и кричать. Он тогда испугается и со шкафа прыгнет. На этот раз мы пингвина схватим». Мы стали орать и свистеть, что есть мочи. Я, правда, свистеть не умею, свистел только Витька. Зато я орал во все горло, чуть не охрип. А пингвин будто и не слышит. Очень хитрый пингвин. Притаился там и сидит. «Давай, — говорю, — в него что-нибудь кинем. Ну, хотя бы подушку кинем». Кинули мы на шкаф подушку, а кошка оттуда не прыгнула. Тогда мы на шкаф закинули еще 3 подушки, мамино пальто, все мамины платья, папины лыжи, кастрюльку, мамины и папины домашние туфли, много книг и еще много всего. А кошка оттуда не прыгнула. «Может быть, ее нет на шкафу?» — сказал я.
Там она, сказал Витька. Как же там, раз ее там нет? Не знаю, говорит Витька. Витька принес таз с водой и поставил его у шкафа. Если вздумает кошка со шкафа прыгнуть, пусть прямо в таз и прыгает. Пингвины любят в воду нырять. Мы еще кое-что покидали на шкаф, подождали, не прыгнет ли. Потом подставили к шкафу стол, на стол стул, на стул чемодан и на шкаф полезли. А там кошки нет, исчезла кошка, неизвестно куда. Стал Витька со шкафа слезать и прямо на таз плюхнулся. Воду разлил по всей комнате. Тут мама входит, а за ней наша кошка. Она, видимо, в форточку прыгнула. Мама всплеснула руками и говорит: что здесь происходит? Витька так и остался в тазу сидеть, до того напугался. Да чего удивительно, говорит мама, что нельзя их оставить одних на минутку. Нужно же натворить такое. Нам, конечно, пришлось убирать все самим и даже пол мыть. А кошка важно ходила вокруг и посматривала на нас с таким видом, как будто бы собиралась сказать: вот, будете знать, что я кошка, а не тюлень и не пингвин. Через месяц приехал наш папа. Он рассказал нам про Антарктиду, про смелых полярников, про их большую работу. И нам было очень смешно, что мы думали, будто зимовщики только и делают, что ловят там разных китов и тюленей. Но мы никому не сказали о том, что мы думаем. Жевала-бывала, жил дед да с другой женой. У деда была дочка, и у бабы была дочка. Все знают, как за мачехой жить: перевернешься — бита, и не довернешься — бита. А родная дочь, что не сделает, за все гладит по головке. Умница! Падчерица и скотину поила, кормила, дрова и воду в избу носила, печь топила, избу мела еще досвету. Ничем старухе не угодишь, все не так, все худо. Ветер хоть пошумит да затихнет, а старая баба расходится, не скоро уймется. Вот мачеха и придумала падчерицу за свету сжить. «Вези, вези ее, старик, — говорит мужу, — куда хочешь, чтоб мои глаза ее не видали. Вези ее в лес на трескучий мороз». Старик затужил, заплакал, однако делать нечего. Бабы не переспоришь. Запряг лошадь. «Садись, мила дочь, в сани», повез бездомную в лес, свалил в сугроб под большую ель и уехал. Девушка сидит под елью, дрожит, а зноб ее пробирает. Вдруг слышит невдалеке морозко, по елкам потрескивает, с елки на елку поскакивает, пощелкивает. Очутился на той еле, под которой девица сидит, и сверху ее спрашивает: «Тепло ли тебе, девица?» «Тепло, Морозушка, тепло, батюшка». Морозко стал ниже спускаться, сильнее потрескивает, пощелкивает. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная?» Она чуть дух переводит. «Ох, тепло, Морозушка, тепло, батюшка». Морозко еще ниже спустился, пуще затрещал, сильнее защелкал. «Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Тепло ли тебе, лапушка?» Девица окосеневать начала, чуть-чуть языком шевелит. «Ой, тепло, голубчик, Морозушка». Тут Морозко сжалился над девицей, окутал ее теплыми шубами, отогрел пуховыми одеялами. А мачеха по ней уж поминки справляет, печет блины и кричит мужу: «Ступай, старый хрыч, вези свою дочь хоронить». Поехал старик в лес, доезжает до того места. Под большой елью сидит его дочь веселая, румяная, в собольей шубе, вся в золоте, в серебре, и около короб с богатыми подарками. Старик обрадовался, положил все добро в сани, посадил дочь, повез домой. А дома старуха печет блины, а собачка под столом: «Тяп-тяп! Старикову дочь в злате серебре везут, а старухину замуж не берут». Старуха бросит ей блин: «Не так тявкаешь. Говори, старухину дочь замуж берут, а стариковой дочери косточки везут».
Собака съест блин и опять. Тяп-тяп. Старикову дочь в злате серебре везут, а старухину замуж не берут. Старуха ей блин ей кидала, и била ее собачка все свое. Вдруг заскрипели ворота, отворилась дверь, в избу идет падчерица. В злате, серебре, так и сияет, а за ней несут короб высокий, тяжелый. Старуха глянула и руки врозь. Запрягай, старый хрыч, другую лошадь, вези мою дочь в лес, да посади на то же место. Старик посадил старухину дочь в сани, повез ее в лес на то же место, вывалил в сугроб под высокой елью и уехал. Старухина дочь сидит, зубами стучит, а мороз по лесу потрескивает, с елки на елку поскакивает, пощелкивает, на старухину дочь поглядывает. Тепло ли тебе, девица? Она ему: ой, студено, не скрипи, не трещи, Морозко. Морозко стал ниже спускаться, пуще потрескивать, пощелкивать. Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красное? Ой, руки-ноги отмерзли, уйди, Морозко. Еще ниже спустился Морозко, сильнее приударил, затрещал, защелкал. Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красное? Ой, совсем застудилась, сгинь, пропади, проклятый Морозко. Рассердился Морозко, да так хватил, что старухина дочь окостенела. Чуть вслед старуха посылает мужа: запрягай скорее, старый хрыч, поезжай за дочерью, привези ее в злате, серебре. Старик уехал, а собачка под столом. Тяп-тяп, старикову дочь женихи возьмут, а старухиной дочери в мешке косточки везут. Старуха кивнула, старуха кинула ей перо. Не так тявкаешь, скажи, старухину дочь в злате, серебре везут. Собачка все свое. Тяп-тяп, старухиной дочери в мешке косточки везут. Заскрипели ворота. Старуха кинулась встречать дочь. Рогожу отвернула, а дочь лежит в санях мертвая. Заголосила старуха, да поздно. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец. В этом году мне исполнилось, ребята, 40 лет. Значит, выходит, что я 40 раз видел новогоднюю елку. Это много. Но первые 3 года жизни я, наверное, не понимал, что такое елка. Наверное, мама выносила меня на ручках, и, наверное, я своими черными глазенками без интереса смотрел на разукрашенное дерево. А когда мне, дети, исполнилось 5 лет, то я уже отлично понимал, что такое елка. И я с нетерпением ожидал этого веселого праздника. И даже в щелочку двери подглядывал, как моя мама украшает елку. А моей сестренке Лёле было в то время 7 лет. И она была исключительно бойкая девочка. Она мне однажды сказала: «Минька, мама ушла на кухню. Давай пойдем в комнату, где стоит елка, и поглядим, что там делается». Вот мы с сестренкой Лёлей вошли в комнату и видим: очень красивая елка. А под елкой лежат подарки. А на елке разноцветные бусы, флаги, фонарики, золотые орехи, постилки и крымские яблочки. Моя сестренка Лёля говорит: не будем глядеть подарки, а вместо того давай лучше съедим по одной постилке. И вот она подходит к елке и моментально съедает одну постилку, висящую на ниточке. Я говорю: Лёля, если ты съела постилку, то я тоже сейчас что-нибудь съем. И я подхожу к елке и откусываю маленький кусочек яблока. Лёля говорит: Минька, если ты яблоко откусил, то я сейчас другую постилку съем. И вдобавок возьму себе еще эту конфетку. А Лёля была такая очень высокая девочка, длинновязая. И она могла высоко достать
Она встала на цыпочки и своим большим ртом стала поедать вторую постилку. А я был удивительно маленького роста, и мне почти что ничего нельзя было достать, кроме одного яблока, которое висело низко. Я говорю: если ты, Лёлища, съела вторую постилку, то я еще раз откушу это яблоко. И снова беру руками это яблоко и снова его немножечко откусываю. Лёля говорит: если ты второй раз откусил яблоко, то я не буду больше церемониться и сейчас съем третью постилку. И вдобавок возьму себе на память хлопушку и орех. Тогда я чуть не заревел, потому что она могла дотянуться до всего, а я нет. Я ей говорю: а я, Лёлища, как поставлю к елке стул и как достану себе тоже что-нибудь, кроме яблока. И вот я стал своими худенькими ручонками тянуть к елке стул. Но стул упал на меня. Я хотел поднять стул, но он снова упал и прямо на подарки. Лёля говорит: Минька, ты, кажется, разбил куклу. Так и есть. Ты отбил у куклы фарфоровую ручку. Тут раздались мамины шаги, и мы с Лёлей убежали в другую комнату. Лёля говорит: вот теперь, Минька, я не ручаюсь, что мама тебя не выдерет. Я хотел зареветь, но в этот момент пришли гости. Много детей с их родителями. И тогда наша мама зажгла все свечи на елке, открыла дверь и сказала: все входите. И все дети вошли в комнату, где стояла елка. А наша мама говорит: теперь пусть каждый ребенок подходит ко мне, и я буду давать каждому игрушку и угощение. И вот дети стали подходить к нашей маме, и она каждому дарила игрушку, потом снимала с елки яблоко, постилку и конфету и тоже дарила ребенку. И все дети были очень рады. Потом мама взяла в руки то яблоко, которое я откусил, и сказала: Лёля и Минька, подойдите сюда. Кто из вас двоих откусил это яблоко? Лёля сказала: это Минькина работа. Я дернул Лёлю за косичку и сказал: это меня Лёлька научила. Мама говорит: Лёлю я поставлю в угол носом, а тебе я хотела подарить заводной паровозик, но теперь этот заводной паровозик я подарю тому мальчику, которому я хотела отдать откусанное яблоко. И она взяла паровозик и подарила ему одному 4-летнему мальчику, и тот моментально стал с ним играть. И я рассердился на этого мальчика и ударил его по руке игрушкой. И он так отчаянно заревел, что его собственная мама взяла его на руки и сказала: с этих пор я не буду приходить к вам в гости с моим мальчиком. И я сказал: можете уходить, и тогда паровозик мне останется. И та мама удивилась моим словам и сказала: наверное, ваш мальчик будет разбойник. И тогда моя мама взяла меня на ручки и сказала той маме: не смейте так говорить про моего мальчика. Лучше уходите со своим золотушным ребенком и никогда больше к нам не приходите. И та мама сказала: я так и сделаю. С вами водиться, что в крапиву садиться. И тогда еще одна, третья мама сказала: и я тоже уйду. Моя девочка не заслужила того, чтобы ей дарили куклу с обломанной рукой. И моя сестренка Лёля закричала: можете тоже уходить со своим золотушным ребенком, и тогда кукла со сломанной ручкой мне останется. И тогда я, сидя на маминых руках, закричал: вообще можете все уходить, и тогда все игрушки нам останутся. И тогда все гости стали уходить. И наша мама удивилась, что мы остались одни. Но вдруг в комнату вошел наш папа. Он сказал: такое воспитание губит моих детей. Я не хочу, чтобы они дрались, ссорились и выгоняли гостей. Им будет трудно жить на свете, и они умрут в одиночестве. И папа подошел к елке и потушил все свечи и сказал: моментально ложитесь спать, а завтра все игрушки я отдам гостям. И вот, ребята, прошло с тех пор 35 лет. И я до сих пор помню эту елку.
И за все эти 35 лет, дети, ни разу больше не съел чужого яблока и ни разу не ударил того, кто слабее меня. И теперь доктора говорят, что я потому такой сравнительно веселый и добродушный.